Огромный выбор лучших бесплатных онлайн-игр на компьютер, а также приложений на ваш телефон. Оценивайте прямо сейчас. Ссылка находится в описании к видео. Только не меня, пожалуйста, я умоляю. Умоляй. О, Хоакин, привет! Пайпер, скажи привет Хоакину. Hi everyone. Привет, Саша. Мы в Нижнем Новгороде. We're in Nizhny Novgorod. It's a very beautiful city in Russia, far away from St. Petersburg, and the weather is wonderful. Да, у нас чудесная, прекрасная погода. Мы гуляем по городу, ходили уже в музей современного искусства, смотрели на Волгу. Ну вот, проголодались, зашли в очень классное место, которое называется Совок. Привет. Оно выглядит... Place is really nice. Здесь подаются лапша. Да, прям они счастливы, кошмар. Не знаю, сегодня мы весь день какие-то, точнее, они вялые. Все, мне нужно возвращаться к лапше. Спасибо за сердечки, пока. Да, вот она тут как раз передо мной сидит, провела нам уже шикарную экскурсию, все рассказывает, все показывает, очень здорово. Да, хорошо, передам. Все, пока. До связи.